Всем привет! Сегодня будет небольшой обзор по вот такой пожарной сигнализации 2006 года. Попросили меня мои зрители, чтобы я показал, что находится внутри. Сейчас я ее вскрою и посмотрим. Заодно и сам, конечно, посмотрю. Сделано в России. Так. Платка небольшая. Пока видно светодиод. В светодиодах, как мы знаем, современных тоже есть позолотка, там волосок. Такое ощущение, как будто ее разбирали уже и крутили. Или мне так кажется. Так, светодиодов тут у нас, оказывается, еще два имеется по краям. Сеточка латунная, что ли. Датчики. Да ё-моё. Да уж, друзья, ничего тут в этой нету. Все они, сигнализации, отличаются друг от друга. У меня их много разных образцов. Тут еще вот один светодиод внутри был. Короче, 4 светодиода из того, что я возьму. Ну и сеточка латунная. Все. Ну, платка. Чисто так. В микс плат пойдет на сдачу. Я сюда ничего брать не буду. Разные они попадаются. Но у меня есть видео тоже по сигнализациям. Там совсем другая. Наверное, импортная. Не помню, уже давно делал видео. Ну вот. И все. Сам посмотрел и вам показал. Не забывайте ставить палец вверх или вниз, писать комментарии и подписываться. Всем пока, друзья. До новых встреч.